точно каждый день обязательно идем на море. Сегодня такая погода пасмурная, и днем было без ветра, а сейчас ветрено. Ну, не очень холодно, но ветер такой, конечно, уже декабрьский. И сегодня обещали дождь, но его пока нет, вот уже сколько, 2 часа дня, и вот туча, конечно, натягивает, но пока его нет. Мы вот играем в случае на море, сидим, он Настя играет, я сижу, слушаю шум. Ну, что еще сказать? Не знаю, что еще сказать. Настя, скажи ты что-нибудь. Я Настя, вот такое сообщение. Настя сидит в капюшоне, потому что хоть ветер и не сильный, но все-таки сопли надуть может. Поэтому мы сидим в тепле, в капюшоне, перчатки, даже Настя руки почему-то всегда сильно мерзнут. Прям у меня теплые, а у нее ледяные. Поэтому я надену перчатки, пускай машется в перчатках. Сидит, камушки перебирает хорошо. Сакцентировали. Ну давай, снимай. Ну-ка дай. О, тепленькие, хорошенькие ручки согрелись. Давай. Ну-ка дай потрогать. Ой, тепленькие, молодец. Тепленькие согрелись ручки. Приберем перчаточки. Нам осталось еще недельку здесь побыть. Эта неделя обещается вся дождливая, пасмурная. А я, кстати, даже хочу. Тут один день был такой сильный прям ветер, волны. И такие были красивые волны. Я прям даже сегодня маме говорю: мам, я хочу еще на эти волны посмотреть. Так что хорошо, что будет еще такая пасмурная неделя, что мы еще полюбуемся на эти волны. Вот. Сегодня уже... Ой, коляска поехала от ветра. Коляска, ты куда? Поехала кататься. У нас, как обычно, коляска, как у цыган. Везде все напихано. Просто так с маленькой коляской мы выйти не можем. Обязательно все напихано. Но это обычное дело. Мы даже когда возле дома гуляем, у нас вся коляска чем-то забита. Если не забита, то мы обязательно пойдем в магазин, накупим фруктов, продуктов, и вся коляска как продуктовая корзина получается. Мы сегодня еще пошли, значит, решили, дойдем до парка, вот, который Южной культуры. Многие говорят, что там вот прям стоит погулять. Мы шли по набережной, до него дошли, а ворота закрыты. И мы спрашиваем у людей прохожих, как нам туда попасть. И нам говорят: ну, вам нужно с того входа, который, ну, короче, вообще с той стороны этого парка, но так как там не пройти, а вот на автобусе нужно делать огромный круг, там, не знаю, мне кажется, час туда ехать, потому что он едет, этот автобус, через все деревни, через все блуждания. И в итоге мы и ни докуда не дошли. Закрыты были ворота, что-то милиционер идет, смотрит на нас странно. Закрыты были все ворота, и мы вернулись назад. Милиционер идет к нам. Такое ощущение, так на нас смотрит. Опять приключения хочет каких-то добавить. Нет, он просто идет сфотографировать. Смотрите, какой романтичный полицейский. Пришел сфотографировать волны. В общем, не дошли мы до этого парка Южной культуры. Ну ладно, там зима, ничего не цветет, как все пишут, там красиво в мае, ну, весной, когда все цветет. Ну, ладно, на ворота посмотрели, ворота красивые. За воротами не ухожено, с той стороны день набережная, поэтому мы особо туда не рвались. Если бы там было что-то красивое за воротами, мы бы, конечно, сели на автобус и поперли бы туда. Но нас не впечатлило, пошли обратно. Вот и все. Продолжаем копать песок.